Всем привет, с вами я, Оля Бро. Стучит, гремит, двери открывает и сердце успокаивает. Что-то у вас настроение, совсем мрачное. На сердце тучи, страхи. Так, для чего вам все это надо? Вам это надо, чтобы вы поверили в то, что у вас все будет хорошо. Вы сейчас проходите свои сложности, какие-то уроки для того, чтобы в дальнейшем понять и оценить, в чем ваше истинное счастье. Тут вопросы семьи, взаимоотношений.